Доброе утро. У нас сегодня воскресенье, 17 января. Мы выбрались на прогулку. Опять мы взяли с собой Мартика. Мы поехали на лыжах. Куда мы поедем в этот день? Куда? Смотрите, какая красивая погодка. Март, ко мне. Я обойдусь вокруг. Снежок идет совсем классный. Вот там домики наши. Классный снежок идет и морозная погода. Градусов около 17, наверное, или 15. Поедем съездим по старому маршруту. Попугаем зайцев. Если получится, поймаем. Что-нибудь покажем интересное. Вот теперь мы доехали до края Василевич. Со стороны медицинских складов. Какая красота вокруг творится. Посмотрите, снега очень давно не было. Можно сказать, несколько лет хорошего снега не было вообще. И мы радуемся такому дню. Природа очень хорошая. Настроение тоже. Снежок продолжает идти. Ну что, прокатимся до нашей крутовой поляны или до края леса. В ту сторону. Вот туда. Туда, в ту сторону. По полю. По полю. Март, ко мне. Ко мне. Иди ко мне. Иди ко мне, мой верный друг. Иди ко мне. Иди ко мне. Иди ко мне. Вот мы вдвоем. Пойдем. Пойдем с ним на зайца. Эх ты. Эх ты. Ну, следующий. Молодец. Ну, вот мы пришли на опушку леса. Она когда-то была, можно сказать, голая. Сейчас зарастает. Прошли немного на лыжах по этой дороге. Ну, пусть километров 3, не больше. Но все равно классно. Погода хорошая. Сейчас еще до леса дойдем. Посмотрим, что там. А вот там у нас были когда-то очистные сооружения к крахмальному заводу. А сейчас их уже нету. Все разобрали. Погода хорошая, просто плеща. Зайца не подняли. Нету зайца. Ну, мы не изменили своим традициям. Мы дошли до опушки Крутовой поляны, чтобы посмотреть еще один раз, какая красота у нас. Сногсшибательно. Поля большие, снега много. Год хороший. Зайцев нету, есть только от них места лёжки. По кругу опять показываю, где мы находимся. Вот Крутая поляна туда пошла, в ту сторону. Ну, а мы пойдем на лыжах обратно домой, потому что надо домой. Чуть не упал. Наши спаниели бегают. Учуяла зайца. Мест много, где они кушали травку. Грызли вот здесь. На поле под снегом, видишь? И с краю поля выходят из леса
из края поля едят травку. Спасаются от голода. Спаниеля почуяла. Охотник. На, впереди вон город. Сейчас мы туда и пойдем. Кто из местных жителей знает, эта дорога когда-то вела туда в лес, на поляну. Она была не заросшая, со всех сторон были поля, леса не было. Сюда через эту дорогу корову гоняли на поле, с поля в лес. Пастили в лесу коров. Для того, чтобы прокормиться, коровке нужно было паститься в лесу, не на поле, потому что поля все засевались. Сейчас, пожалуйста. Снега много, идти тяжело. Ну вот я и пришел домой. Почти. К маме пришел. Погода хорошая. Прогулка классная. Все хорошо.